77 лет победе, а до сих пор находят захоронение. Вот в Новгородской области нашли захоронение неизвестных людей, которые селами были люди захоронены. Есть у Муса Джалиля стихотворение «Варварство». Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и пьяными смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и мутными глазами окинул обреченных. Мокрый дождь шумел в листве соседних рощ и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я слышал, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце алое, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля, в последний раз детей поцеловала. В последний раз шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел, гневно бушевала его листва. Я видел, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Они прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрел раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она стояла ужаса полна, как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист сдержать не может дрожи дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама, пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он врезается, как нож. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И залила кровь по шее красной лентой, извиваясь. Две жизни наземь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли горючими слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Это мое прочтение этого стихотворения. Как тяжело, когда люди теряют рассудок и идут на зверство. Всего вам доброго, всего вам хорошего, мира и добра.